Праздник Ивана Купала еще старше Масленицы, и связан он с летним солнцестоянием. Наши предки считали, что души умерших существуют в воздушном пространстве, и праздник Ивана Купала был направлен на то, чтобы души эти вернулись к своим родным. Костровище само и было источником информации или связи для потустороннего мира. Дым-то уходит вверх, и прыгая с парой через костер, а когда вы прыгаете, вы как птица перелетаете, и столько вы вместе переживаете, целую вечность за это время. Был такой обычай искать папоротник. Нашедший его мог понимать язык животных, значит, ты становишься полубогом.